Я знания свои латал. Одной затеей ради. Стать врачом. Быть врачом. Много, Много ты хочешь. хочешь Решил сюда поступить, в эту школу. Чтобы массивы каменные, знаний сложных покорить. Но надо сдать экзамены. О боже мой. Какой кошмар. Ты не ты не знаешь. Знаешь. Они меня сверлили глазами. Просили мозгать про червей. Я был готов обливаться слезами, ведь я не повторил этих плоских чертей. Вот я дурак. Нес чуху. И старый лентяй. Так, так, да кто ты такой, чтобы медиком быть? Школьный простой, можешь только плыть по течению серой жизни своей. Эй, hey, ты поступил? И ты поступил? И ты поступил? Я еще вернусь. эти ребята, куда они попали. Столько нервов они потратят на зачетах, а курсовые работы допоздна будут засиживаться. А я ведь предлагала еще на первом уроке забрать документы. Все отказались. Никто не бежал от сложностей. Поняли, видимо, что не стоит бояться утонуть в строках конспектов. Ведь у нас так много интересных, веселых мероприятий. Бал. Масленица, тур Кто сказал тур <laughs> Эх, поскорее бы ночной ориентир. Говорят, воруют даже тех, кто сидят на точках. Сергей Юрьевич, нам много что рассказывал. Так страшно. Не <laughs> того вы боитесь. Хотите кушать? Да! Вот коронные, вот и, и кажется мне, что это похоже на нашу жизнь. Ведь макаронины, они крутятся, как и мы в жизни. В бурном потоке их погоняет поварёшка судьбы. Соль, передайте, пожалуйста. Теперь они будут вкуснее. Вот. Если немного посолить, всегда становится вкуснее. Если посолить, станем вкуснее. Ну, это уже зависит от личных предпочтений. Вообще, жизнь дает нам своего рода специи. Ведь мы все время испытываем какие-нибудь. Неожиданные повороты ее. Попадаем в самые неожиданные. Ситуации. И это, это перчинки нашей жизни, знаете ли. Мы с кем-то слипаемся, с кем-то нас разлипает бурный поток, а кто-то остается приварившись к дну. Главное самому на ней не остаться. И то верно. Ну, последняя тарелка и все. Приятного аппетита. Спасибо. Ох, что ты тут с сиделась? Сажу-ка я к биохимик. Так, а я спать. Все, погодите, я с тобой. Петр, а чего стоит бояться? Зачеты скоро. Каждые полгода школьники сталкиваются с испытаниями нашей трудолюбия, нашего бесстрашия, силы, ума и выдержки. Зачеты. И ни один преподаватель даже близко себе не может представить то облегчение, которое наступает после фразы «можешь не приходить, ты сдал». Они считают, что мы стираем свои руки, листая конспекты, что мы теряем голову в ночной бессоннице, и они правы. Но они не знают, что существует особый обряд, передающийся из поколения в поколение всем новым ученикам. И сегодня мы приоткроем занавесу. Тайс. Подготовки. Прольем свет на темноту. Прольем свет конспектов на темноту нашей памяти. И то прибудет с, с нами смысл, если не в нашем бредном бытии, то разложение гидроксидов. За науку. За, За науку? За науку! За зачет! За зачет! Ну все, теперь гранит наших знаний стал мелкодисперсным. Мелко Посейте сей порошок в ваших ума, и да будет он плодородной почвой для ваших успехов. За науку! За науку! За, науку! За зачет! За зачет! И да прибудут с вами ваши любимые билеты. О, боже мой! Они перенесли зачет на час раньше! Они уже здесь! здорово, что все вы здесь сегодня собрались. Готовы? Ну, так, наверное. Так, а, а вы что тут делаете? Только знающие должны знать, что происходит на зачетах. Ладно, оставайтесь тут, мы на другой этаж пойдем. За мной. Как хорошо, наконец, сдать экзамены. Столько нервов потратил. О, да, когда отвечаешь вопро на вопрос, это как танцевать на лезвие ножа. Кстати, о танцах. Пойду на репетицию Балла. Знаешь, Петр, даже одного было достаточно, чтобы понять, для каждого танца нужна своя особая партнерша. Так да, в первом танце я, я танцевал кадры. Живой, забойный танец. Прям как моя партнерша. Вся такая живая и яркая, красная. Глаза у нее блестели, прям как живые. Ах, да, а потом мы танцевали педиграс. Сложный танец, вплоть от произношения до движений в нем. И партнерша у меня была соответствующая. Она постоянно сомневалась, куда бы ей наступить. Постоянно наступала мне на ноги. И была такая милейшая, застенчивая. Но в конце у нас получилось ничуть не хуже, хотя она пару раз отдавила мне ноги. Может быть, даже лучше было так весело. Она была такая милая. Но все-таки мне кажется, что самый трудный танец – это фигурный вальс. Строгий, осторожный. Нужно знать, что ты делаешь сейчас и потом. И она партнерша на весь танец терпеть. Да, но знаешь, мне не приходилось терпеть. У меня была, наверное, самая гениальная партнерша. Она, знаешь, вот она была сам как-то танец, она была стройная, строгая, и с этими глазами, которые смотрят на тебя, независимо от разницы в росте, свысока. Она знает, она уверенно знает, что делает она что делает через 4 четыре так такта, Через четыре такта. Еще через четыре такта. Еще через четыре такта. Еще через 4 такта. Еще через 4 такта. Еще через 4 такта. Еще через 4 такта? Это уже три такта. Так. Так что там. Пойдем голосовать. Думал, что у тебя получится избавиться от меня. Да. Думал! Зря ты надеялся. У тебя снова экзамены, ЕГЭ, поступление! Думал, что с вас встать кем-то отоптывают, а ты же, ты же никто! Нет, ну-ка, что это? Что это у тебя за тревожные мысли? Сюда же. Банки хой! Мы сто девяносто И теперь <плес> Мне хотелось знать наверняка А теперь, когда мальчики закончили, мы хотим поблагодарить нашу Наталью Григорьевну, которая нас вырастила, не знаю, поставила на ноги столько, мне кажется, она нами занималась круглосуточно. Да, поднимайтесь. И, наверное, тоже... будем им бурно аплодировать, потому что